Для конкурса дети читают стихи на labyrinth.ru. Меня зовут Стефан Отто, мне 6 лет. Я живу в Санкт-Петербурге. Владимир Маяковский. Хорошее отношение к лошадям. Били копыта, пели будто гриб, грабь, гроб, груб. Ветром опито, льдом обуто, улица скользила, лошадь на круг грохнулась. И сразу зазевака-зевака, штаны, пришедшие кузнецким клешить, сгрудились. Смех зазвенел и зазвякал, лошадь упала, упала лошадь, смеялся кузнецкий. Лишь один я голос свой не вмешивал в вой ему. Подошел и вижу глаза лошадиные. Улица прокинулась, течет по-своему. Подошел и вижу за каплищей каплище. По морде катится, прячется в шерсти. И какая-то общая звериная тоска плеща вылилась из меня и расплылась в шерсть. Лошадь, не надо, лошадь, слушайте, неужто вы думаете, что вы их плоша? Деточка, все мы немножко лошади, каждый из нас по-своему лошадь. Может быть, старая и не нуждалась в няньке. Может быть, и мысль ей моя, казалось, пошла. Только лошадь рванулась, встала на ноги, ржанула и пошла, хвостом помахивала. Рыжий ребенок. Пришла веселая, стала в стойло. И все ей казалось, она жеребенок. И стоило жить, и работать стоило.